будем дальше продолжать. Только я прочту следующий стих. По какому пути разливается свет и разносится восточный ветер по земле? Видите? По какому пути? Так. За солнце отвечает ангел. Чашу гнева держит. Он отвечает. Он же остановил солнце. Иисус наш, представитель Бога. Представитель народа. У него целый народ, самый большой народ на земле. И солнце должно служить тому народу, который самый большой. И который полагается на Бога. Они еще ничего не сделали. За 40 лет были уничтожены, которые должны были уничтожить детей Инаковых. Которые, как ангелы спускаясь, выбирали себе женщин и рожались непонятные существа. Не боги. Непонятные существа. У них самый лучший виноград, у них все самое лучшее. Потому что они считают себя они представители Бога. Но к Богу отношения не имеют, они без воли Божьей пошли. Они творили, как вот Вавилон строился, так же они. Для Бога они мерзость. И он, Моисей говорит, иди уничтожь. Моисей отправляет соглядателей. Чтобы соглядатели доложили, он доложил Богу и узнал, как уничтожить. А те принесли на ветке виноград, вдвоем еле несли. Гроздь винограда. В Таджикистане есть такие крупные, бычий глаз называются. Тоже большие такие виноградные есть. Но не такие, как там были. Вот. И там все паника, все испугались, плакали. И только Иисус навел, и они двое всего живые остались. Остальные все там в пустыне остались. И мужчины, и женщины без разницы. Потому что испугались каких-то монстров. То не дети Божьи, то не образ Божий, то создали свою, они свое создали, понимаете? Для Бога они мерзость, они не дети Божьи, это плевелы, понимаете? Это плевелы, которые создали свое. Можно сказать, мутанты. Они как животные спустились, не как боги, как животные спустились, и как животные самых лучших женщин сделали себе женами. Наобещали всякие басни. И во время родов изнутри из чрева ребенок разрывает, выходит. Ему дела нету до матери, понимаете? Заметьте, ему дела до матери нет, он Бог, ему все. Ему дела ни до кого нету, понимаете? Он считает себя Богом, он сам себе там внутри создал, понимаете? Плевел, монстр, понимаете? И Бог говорит уничтожить. И когда они пошли, они побитые были, потому что Бог не дал команду. Если человек отказался, все. Милость тем дается. А если Бог помиловал, до поры до времени, может быть, они покаются. Эти монстры, может быть, покаются, может, полезно будет делать. Может, начнут взывать к Богу, понимаете? Возвращаемся назад. Во времена, когда 40 уничтожили за 40 лет. Теперь дается та земля, земля хананайская, хам, рабов, земля рабов, они рабы. Понимаете? Иисус, наверное, остановил. Стены Иерихона упали. Понимаете? Но теперь вернемся и в Содом Гоморру. Почему так стены легко упали? В Содом Гоморре. Два ангела. А там сколько падших ангелов? Там сколько духов? Армия великая, правильно? Великая армия. Заметьте. А теперь та великая армия почему слабая? По какому пути разливается свет и разносится восточный ветер по земле? По какому пути? Кто властвует путем?
И Лот их приглашает домой. А Авраам разговаривает с кем? С Господом. Дошли до 10. И когда бы Авраам сказал, там у меня один праведник есть Лот, что бы Господь ответил, как вы думаете? Как он правильный, если он не с тобой? Он уже попал в плен. Если он правильный, разве он попал бы в плен? Если бы он ходил пред Богом, разве он попал бы в плен? Понимаете? Замечаете? Замечаете? И это закрыто для Израиля. Закрыто. Понимаете? Господь стоит, и Пилат стоит. И Пилат говорит, я решаю. Почему ты молчишь, что ты не говоришь? А Господь ему прямо говорит, если бы на то воля Божья не было бы, я бы здесь не стоял. Ты никто. Ты не власть. Ты не исполняешь волю Божью. Потому что ты сказал первосвященникам, которые считают, что они представители Бога. Правильно? Они представители Бога. И они начали тебя пугать кесарем. Ты кесаря испугался. Не Бога. Ты им не мог сказать, подождите, а при чем тут кесарь? Этот человек ваш. Вы представитель Бога, вы представитель Бога. А при чем тут здесь кесарь? Понимаете? Вот, Пилат не власть. Понимаете? Его поставили. И первосвященники не власть. Их поставили. Или самозванцы. Понимаете? Как те Еноховы мутанты. 3-метровые. Понимаете? 3-метровые мутанты. Это не сильные люди, не рослые, это мутанты, понимаете? Давид с Божьей помощью камушком. Тот в броне, копье у него тяжелое, не каждый подымет. Весь в броне, он весь в броне был. И хвалится этой броней. И упал. Его ниже меч, ему отрубают голову. Его ниже меч. Понимаете? И эти два ангела что? Забирают Лота. Их ослепили. И выпровожают Лота. Потому что он родственник Авраама. Авраам за него просил. Авраам просил, дай 10 человек оттуда освободи. Понимаете? Он хотел 10 человек на свободу. За них свое сердце полагал. Понимаете? И произошло из Лота 2 народа. У Лота не было своего народа. Не было. А дочери создали 2 народа. Вот, это вы умом не поймете, через пост молитвы это осознается. Поэтому я называю Израиль, вы водимые бесами, вы не водимые Богом. Ваш иврит не Божий, Божий иврит Бог. Отец, ты меня всегда слышишь. Понимаете? Кто из вас может это сказать, что ваш Бог Отец, и Он вас слышит? Кто? Один священник есть такой? Давай, войди со мной в пост молитву. Я вызываю тебя. Войди со мной в пост молитву и посмотрим. Сможете продержать 3 суток, потом 10 суток, потом 40 суток. 53 дня можешь продержаться? Я не шучу. Тогда нечего называть, что ты кто-то есть. И за все слава Отцу, Сыну и Святому Духу на веки веков. Аминь.